Итак, всем привет, дорогие друзья! Сегодня я расскажу, чем смазывать бормашинки профиль. Вот эта машинка, моторчик точнее, у нас от профиль М, а это у нас профиль Б, уже и потяжелее, и помощнее. И вот от них шпиндели, это М-ка, это Б-шка. Для того, чтобы смазать наши шпиндели, необходима вот такая вот баночка, универсальное масло Петролаб. Берем ее, здесь снимаем крышечку, ставим в таком положении и просто начинаем пшикать сюда масло. Сюда пшикнули и немножечко сюда. Все. Через некоторое время, лучше оставить это на 12 часов, вся эта жидкость, то есть универсальное масло наше, проникнет через второй подшипник. И все лишнее выйдет, где патрон. Вот и все, друзья. Смазывайте свои бормашинки смазкой Петролаб. Все. Всем пока.